Александр, расскажите, что такое гриль и барбекю? Если брать прямое назначение, или так скажем, этимологию слова гриль, то по сути своей это решетка. Поэтому по большому счету грилем может являться любая решетка, которая находится на огне или на углях, и на которой можно приготовить разного рода продукты. Разогреть, пожарить и так далее. Барбекю это, наверное, скорее всего уже какой-то комплекс, это какой-то прибор, на котором в том числе может применяться и решетка-гриль, или какая-то специализированная посуда, устанавливаемая на огне или на углях. Поэтому гриль это прежде всего конструктив, который закладывается в барбекю или комплекс барбекю. Но барбекю это уже сама конструкция, предназначенная для различного приготовления блюд на огне или на углях. С вами был торговый дом Прометей. Обязательно подписывайтесь, ставьте лайки и приходите к нам в магазин.